Сниму видео специально для профессионалов, для отличных профессионалов, которые там сотню тысяч гепардов сделали. Вот Helix, именно BRP литр, вот Rotex, вот оригинальный, вот корона, вот отверстие, вот. Вот пружина эта усатая, вот она. Вот отверстие в Хеликсе. Вот она. Ну, то есть вот понятно. По кромке. Да, я сделал по-другому. Но сейчас мне попался литр, я сделал. Ну, я сделал чуть по-другому. Вот Хеликс, вот вставляется эта ебаная пружина. Вот вставляется эта корона. Да, здесь меньше. Вот. У меня я сделал. У меня вот так получается корона стоит. Параллельно этой. На оригинальный вот BRP стоит вот так. Вот как работает. 4000 пробег. Износа в принципе тоже глобального нет. Ничего нет, корона целая. Все нормально. Так что можете сделать так. То есть вот отверстие, где делаем, просверливаем в короне. И в Хеликсе вот отверстие. Получается вот так. Получается вот отверстие, вот так по кромке. Пружину ставится. Преднатяг вот такой получается. Это в оригинале BRP литровый стиха. Так что все, теперь профессионалы, вы спокойны, я надеюсь.